Nobody's perfect, yeah, we act a fool. I'ma keep on running, nothing's new. Guess I'll keep doing what I naturally do. I'll always keep on running back to you. Дорогие друзья, всем привет! Рад снова приветствовать вас всех у себя на канале. Сегодня поговорим о такой теме, как штук, короны в вариаторе квадроцикла Stealth Gepard. Как вы уже знаете, все, наверное, знают, владельцы гепардов, что квадроцикл Stealth Gepard имеет характерный стук короны и рывки при трогании. То есть, когда вы даже уже с магазина забираете квадроцикл, проехали на нем сколько-то буквально, и уже начинаются рывки. То есть, когда вы стоите на месте, подгазовываете, происходит такой звук, тык-тык-тык, и небольшие толчки. Это связано с тем, что в вариаторе есть корона, она имеет ход, неправильная конструкция немного была разработана, да, неудачная, и она имеет ход, и она как бы тем самым стучит. Вот. Варианты решения есть в интернете, туда можно ставить усиленную пружину от BRP, для этого надо немножечко доработать вариатор, просверлить в короне отверстие, там поставить усиленную пружину BRP, она такая с усиками. Я вам сейчас делаю ссылку, вот здесь будет видео, как решить эту проблему с помощью пружины усиленной. Так, но мы сделали немножко другой вариант. Хотим вам предложить альтернативный такой вариант. Мы изготовили пружины, изготовили кольца, как бы сказать, такой комплект колец, который позволяет тоже избавиться от этой проблемы. Два кольца, которые меньшим диаметром, они ставятся вперед на переднюю пружину. То есть вот у вас пружина, с одной стороны пружины, со второй ставится кольцо, все собирается назад. И на задней, там тоже есть пружина, вот она пружина стоит. С этой стороны, ближе к крышке вариатора, она ставится, все собирается, одевается крышка, собирается вариатор, и стук и рывки пропадают. Мы уже протестировали у себя данную систему. Сначала я изготовил несколько комплектов, мы попробовали их у себя, рывки пропадают, все едет нормально, максимальная скорость остается прежней, чуть-чуть пободрее, там, но не так уж сильно увеличивается подрыв. Вот. И пружина все время за счет этих колец остается в преднатяге. То есть вы можете пойти двумя путями, либо поставить BRP-шную пружину, либо воспользоваться этим нашим комплектиком. Комплект колец мы предлагаем по цене 2000 рублей. Если кому надо, пишите. Также в моем магазинчике на Авито будет ссылка на эти кольца. Сейчас я вам их покажу поближе. Вот. Так что кому надо, заказывайте и решите проблему. Просто проблема, что пружина на BRP, она дороже стоит. Надо дорабатывать, там сверлить немножко. Для кого-то это неудобно, кто-то не хочет это делать. Вот есть вариант, мы придумали подешевле. Рабочая схема, все нормально. Вот. Как говорят некоторые, что может чуть-чуть увеличиться износ ремня, то есть процентов на 10-15 он будет меньше ходить. То есть, например, у меня ремень там штатный 7000 прошел, ну прошел бы он там 6, все равно бы он там, все равно его при таком пробеге уже надо менять. В общем, вот так, друзья, ставите пружину в комплект, вот, и забывайте об этой проблеме. Все, сейчас перейдем. Я вам подробно покажу, что из себя представляют данные пружины. Пойдемте посмотрим. Так, значит, друзья, смотрим. Вот такой вот комплект колец. 3 кольца. Вот эти два одинаковых. Это чуть-чуть побольше. Значит, вот эти ставятся, как я говорил, на переднюю пружину. С этой стороны. То есть раз, потом пружина. И потом второе сверху. Все, собираем. Вот это большое ставится. То есть ставится пружина. На нее вот так кольцо, и все собирается, все закрывается. Вот так они выглядят. И еще я закреплю ссылочку, где более подробно, там текстом с фотографиями описано это все. Вот, друзья, всем спасибо. Кому надо, обращайтесь, приобретайте. Благодарю вас. Надеюсь, вам это поможет.